Это у нас мастер-спальня. Здесь большая кровать идет 2 на 2 метра. И здесь сразу идет у нас гардеробная. Подсветкой. И душевая комната прямо из гардеробной. Проектирование специально направляющее для двери в гардеробной сделали на одном уровне, что и межкомнатные двери. Здесь дизайн в стиле минимализма. Это у нас вход в спальню, то есть откосы они полностью покрашены, отштукатурены и скрыты коробки относительно внешней стены. То есть здесь у нас получается такой очень лаконичный дизайн.